Всем привет, ребята! И сегодня я вам покажу, как сделать вот таких мишек. То есть не вот таких, а вот таких. Ну, да, они очень большие. Мне кажется, они небольшие, конечно. Берем любой стакан и потом наливаем туда полный, покупаем мишек и ложим в стакан. И заливаем порцией. И у вас тогда получится вот такие мишки. Ну, подождите, где-то часик, и такие они станут. Вот туда будут. Всем пока, ребятки.